А сейчас прервемся на срочную новость, которая касается каждого. Балтийское море оказывается опасно для жизни. В Германии умер мужчина, который проводил каникулы на Балтике. Еще один человек впал в кому. Обе трагедии – результат заражения опасными бактериями. О том, что на Балтике из-за непривычно теплой погоды появились смертоносные вибрионы, специалисты предупреждали еще весной. Уже зафиксировано 6 пострадавших. Бактерии могут попасть в организм через открытые раны на теле. Заразиться могут и любители морских деликатесов. Вибрионы содержатся в креветках и устрицах.